приехали на рыбалочку с Евгением Владимировичем. Чистим место под палаточку. Лед вроде везде хороший. Да. Вот это называется... Самое главное, не глубоко. Вот это и называется талики. А вот где он стоит, там уже лед где-то с полметра. Поменьше. Может, поменьше. Печечка у нас особенная. Я, в общем, не удержался. Я палатку удержался. Смог не открыть. А печку не смог. Я ее открыл. Это печка камин. Сейчас вместе будем ее собирать. Я просто сверху поглядел. И посмотрим, что она из себя представляет. Так, сумочка, да? Да, это сумочка. Женя, покажи, какая была сумочка вот у первых моделей, пожалуйста. Вот такая вот сумочка. Это первые модели печек шли с такими сумочками. А это уже можно. Маленечко другое качество, да? Да, качество другое. Так-то поаккуратнее сделано. Опять же, логотип. Ну, да. Паспорт. Ага. На печку. Это у нас экраны, да, по-моему. А я не знаю, Женя. Ну-то разберемся. Я их тоже посмотрел, сверху лежат, и все, дальше я не полез. Упаковочка тоже, да, в порядке? Пыльку, так, крышка печки. Ух ты, Ага, я тоже сразу обратил внимание. подстаканник. Ну давай разбираем. Ага. Но она на нашу печку уже совсем не похожа. Вот экраны на барашках, да? Да. Экраны на барашках. Тут у нас что? Я так понимаю, что экраны можно регулировать, насколько отстоят от печки, да? Да. То есть увеличивать расстояние. Так. Так, и задний, да, экран есть. Задний экран есть, да. Вот так у нас Он не съемный, Женя. съемный, да? Да, не съемный. А его не надо, чтобы он снимался. Сейчас у барашка согласен. Не очень. Так, у печки появились ручечки. Такие экранчики. Я пока их снимаю, да, экран? Ну давай, да, давай посмотрим, как все работает. Понял. Барашки не потеряй. Не, а я еще полностью не откручиваю, чуть-чуть ослабил, все. Они же бывают. Вот так вот. Вот прозрачная. Так, а мне может стоять. Я должен быть ножки еще. А что такое? Я откуда знаю, ты первый ее распаковываешь. Да? Конечно. Ладно, сейчас разберемся. А вот это, Евгений, я знаю, что такое.
Я у берега на сайте почитал. Да? Вот это датчик задымления. Да ты чё? Да, потому что они делают для людей. Вот можно было сделать вот печку дешевле, да, на стоимость этого датчика. Они поставляют его в комплекте, чтобы ты, не дай бог, не угорел в палатке, если вдруг что-то случилось там. Ну это вообще. Вот. Вообще, да. Ты его включил, положил на полочку вверху. Если у тебя задымление повысилось, он начал орать, как напуганный. Идет 5 труб. Это, я так понимаю, ножки, скорее всего. Я не знаю, наверное, нет, Жень. Ножки должны быть, наверное, длиннее. Хотя, может быть, и ножки. Что-то тут еще лежит. А, это батарейка крона. Это, скорее всего, К датчику, да. Их К надо в датчику. пакет в один положь. сейчас мы разберемся. Так, Ага, разберемся. дальше. То есть отличия у нас какие? У нас появился экран сзади, экран снизу там появился, да? Да, это ножки. Ага. Говорят, снизу там экран проваренный аргоном. Ну что, ножки привернем. Да. Так, У нас появились ручки для переноски. тоже на барашечках все. Ух ты, какие ножки-то глицевильные. Ага. Все на барашках. Вот так вот. Что-то к вечеру холодает, да? Да. Вот так вот он стоит. Ну-ка, дай-ка погляжу. Слушай, ну какая красотища. Вот. Как тебе? Тоже логотипчик. Смотри, фирменный, да? Ага. Вот так вот сидишь в палатке возле камина, машешь удочкой и чувствуешь уют Давай попробуем. родного дома. Давай попробуем так. У новой печки появились ножки. Ножки теперь крепятся барашками. Ну, по-моему, так стало удобнее. В прошлой конструкции, если мы вдруг не специально толкнули печку, складная ножка могла просто сложиться. Появилась симпатичная эмблема. Также появились ручки спереди, которая нагревается, и сзади, которая не нагревается. И экран снизу печки, чтобы не таял под печкой лед. Сзади видим экран, уже не обовьешься. Экраны теперь крепятся по-другому, тоже на барашках. Мы можем их отодвигать на какую нам надо величину от печки, и выполняют они двойную роль. В транспортном положении они защищают керамостекло от повреждений, а в положении в палатке защищают нас от ожогов и дополнительно конвекцию воздуха создают. Труба сделана в стык, и теперь в каждый участок трубы добавлена развальцовочка, чтобы удобнее было вставлять. Экран мы можем перевернуть наоборот, в арочное положение, тогда его верхний край будет вровень с варочной поверхностью. Вот в таком положении, чтобы не мешал нам заниматься приготовлением пищи. Также у нас изменилась крышка
Дырочки в ней стали мельче. А у регулятора появилась петелька, чтобы не обжигать пальцы. И, конечно, обалденное стекло. Керамостекло. Можем наслаждаться видом огня. Еще в комплекте к печке идут две металлические пластины с нержавейки, для того, чтобы можно было заменить керамостекло, например. И датчик задымленности. Вот так вот о людях думают. И едем. А посмотрим, что у нас. Ничего. Смотри. Вот пошла. Затрещала. Можно изучать, как работает печка. Представляешь, как классно сейчас можно регулировать. Смотришь, сколько воздуха куда подать. При желании, кому не нравится, стекла убираются, вставляются железные пластины, идут в комплекте. В общем, конструкция довольно интересная. Да, вообще и при транспортировке экраны защищают керамостекло. Ты понял, да? Когда доставал. Они пожимаются, братчик, крутятся полностью. Дальше закручивается. Все. Ну ладно, подождем, когда разгорится. Наверное, по темноте будет вообще здорово, да? Ну, конечно. Как у костра. И вот хорошо придумали снизу этот экран стационарный. Видишь, под печкой снег-то не тает. Ну. Вот, а помнишь, года 3 назад с тобой не утепляли еще дно? У нас как под печкой таяло. Лужа была фактически. И сзади опять же. Уже рукой не заденешь, не обожжешься. Нет, сделано хорошо, конечно. Да, и красиво. Для души. И для души, да. Для души. Так картошки пожарить можно и на жестяной. Вот здесь для души. И опять же, это та же самая экономка. То есть закладки вот при наших температурах, я не знаю, часов на 5, наверное, хватит. Экран вот очень удобно. Вот регулировочка, все это сделано. Хорошо. Да, да. Там не надо попадать, там что-то подвигать, все это раз. Это. И для перевозки все. Сумочка для ножек такая удобная. В общем, Надо раздеваться, здесь уже жарко. пока впечатления такие вот. Ребята, кто хочет кайф вообще от печки, от камина получить, обалденный, рыбача на льду, рассказываю, снимаем оба экрана в палатке вот, с печки. Экраны кладем под печку,
чтобы у нас вообще в воде ничего не таяло. И вечером вообще наслаждаемся видом живого огня. Обалденный кайф, когда с двух сторон она открыта. Просто чудо. Пробуйте. Холодно, да? Ага.